Чуть -чуть. Вот, вот, вот две девушки, спускайтесь сюда, спускайтесь. Да, вы, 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 да, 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 да. Вы правильно понимаете, спускайтесь. Да, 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 спускайтесь, нет, спускайтесь, Алексей Игоревич, Я считаю, что нужно пошли. И от, как, от, как от организатора я сейчас сделаю вам приятное. Весеннее приятное. Можно, можно мне кого-нибудь из наших помощников? Да, мы им вручим сейчас или вручим, как лучше сказать. Господи, да что ж такое с, с микрофоном -то сегодня? О, да, это я. Так вот, мы сейчас наградим вас. Пусть все завидуют теперь. Алексей Игоревич, а можно я вас попрошу это сделать? Представляете, для людей, которые просто хлопали радостно, вдруг из рук самого Алексея Игоревича Литвинова получить нечто. А, какой Это, кстати, не входило в программу. <связать> да, зачем? А что мы будем дарить? Здравствуйте, Алексей. Очень приятно. Очень приятно, Алексей. Очень приятно. Что мы дарим? <связать> а мы дарим медали за первое место в качестве болельщиков промежуточного, так сказать, этапа болельщиков сегодняшнего мира Это настоящие медали. Насто... Настоящие медали из рук самого Метра, Алексея Игоревича, Как он любит говорить не метра, а километра. Вот, Алексей Игоревич, вам огромное спасибо за... И даже фото на память. Но после этого завидуйте. А теперь, кто не хлопает, не окажется на месте этих прекрасных трех девушек. Ну, мы продолжаем наше мероприятие. К сожалению, я тут... Можно?